надо заснимать. Да блин, всем привет, мои котята неоновые, и с нами... Я Кристина Неоновый Авакин. И мы сегодня с моей подругой Мариной будем снимать твое место про самолет. Мое опять место. Там Варе было, кстати, место. Короче, это типа как самолет 3 или как это, ну там, наверное, это такой же, только его чуть-чуть изменили, не знаю. Да. И мы тут с Ариной одни. Ага. Никто к нам не зашел. Там хотел пацан зайти, девочка, но не получилось. Ага. Они просто не знают, как заходить. Ага. Тут нам девочка-пилот какой-то, что тут нам пишет по-английски, но мы не понимаем. Про какой-то 911. Это какой-то охранник или пилот. У нас тут никого нет, мы тут одни, как видите. Ну да, мы тут одни. Такое чувство, что мы тут ждем, пока мы упадем из самолета. С парашютом. О, все, секунды идут. Но мы можем сидеть на одних местах, потому что мы не тут и камера сразу трясется. Почему я говорю, ну ладно. Тут срывала блоху, бутербродов не будет. Ты там говорила. Пойдем. Куда? Ко мне. Отсюда вот. А куда? Эти места? Там пишут. Там змеи еще будут. О, я говорю. Вот он. Охранники. А как? Ай, застряла. Продолжение, ребята, будет. Пошли, сядем, пошли. А что я не могу сесть? А ты не... Подписывайтесь на Арину и на меня. Мой канал называется Кристина Неоновый Авакин. И на Варе. И него называется Варя Про. Которая хотела, чтобы от меня все отписались. Ага. Кто видел перед последним видео, ставьте лайки.
Что делать? Что делать? Вот, все, я разлила. Теперь нам надо идти сразу за шваброй. Пойдем. Да, ребята, мы идем за фрабой, как его там. Вот. Подожди. Пошли теперь. Где еще? Ребята, простите за звуки. Угу. Простите, если у нее будут на иностранном говорить, просто она из другой страны, но не знает своего языка. Да? Да. О, президент. Президент. А, это не президент, наверное. Это он пилот. розовый? Он обожегся, что он весь розовый? Он что, потолстел, но это все кусал? Ой. А что я говорю? Не знаю. Это не твой самолет вообще. Ладно, его зовут Рональд. Герой какой-то. Он про героя кого-то говорит. Ребята, если хотите продолжение на моем канале, то пишите в комментариях. Запишите в комментариях Арина Про. И Марина Про. Да. И Валя Про. Угу. Подписывайтесь на эти три канала. Кристина Неоновая Авакин, Арина Неоновая Коска и Валя Про. Ага. Варя Хакер? Я? Валя Хакер! Кто видел Аринина самое первое видео, тот понял, почему у него Валя Хакер. Да. И почему вы... Помните, я вам говорила, что... О! Я на кухню! Меня в кухню закрыли! Валя Хакер тут пишут. Ничего, я А меня не закрыли, а меня не закрыли. Я просто так вот ходила, меня закрыли. Что мне теперь делать? Смотри, я вот в окно смотрю, смотри. О, Закрыта дверь. Вот сама попробуй открыть, видишь? Мне надо сделать что-то с... Что мне сделать? возьми там какую-то, не знаю. Что? Куда? Как ты? Капуста. Куда? Все, я сейчас умру, я ничего не сделала. Мне надо было соль взять. Теперь я на кухне, что мне делать? Если тебе скажут salt, то ты должна взять salt белое. Нет, я в том же месте, только тут и теперь налитый суп. Ищи его. Суп налит. Черное попробуй взять. Тут нету никакого черного, а тут суп один просто. Я просто встала на суп и все, я умерла. Наверное, время закончилось. А что мне надо было сделать? Ну что-то взять. Суп?
Не знаю. Меня телепортнуло на карту. Ну, я тут тоже. Я езжу. Где ты? Привет. А где ты? Ладно, всем пока-пока. До новых встреч.